первый мой полет состоялся, наверное, когда мне еще было лет пять, то есть еще в самом-самом глубоком детстве. Мы с папой приехали на маленький аэродром под Житомиром. Там был такой летательный аппарат, который называется мотодельтаплан. Папин друг этим занимался, и вот впервые Получается так, что я поднялась в воздух даже раньше, чем свой папа. Меня первую посадили в мото-дельтаплан, Я полетела, и потом я знаю по рассказам папы, что когда уже дельтаплан совершил посадку, я плакала. И когда папа ко мне подошел и спросил, почему я плачу, я сказала, что я хочу еще. Вот это был мой первый полет, то есть с пяти лет мы практически постоянно все свободное время мы проводили на аэродроме. Сначала это были мото мотодельтапланы, потом мы перешли на самолеты. И вот примерно с 14 лет я уже начала летать на самолетах. Самостоятельный полет я выполнила, насколько я помню, мне было тогда 18 лет. Первый был самостоятельный полет, вот как раз на этом самолете. Мой отец, конечно, он очень гордится мной. Он часто мне об этом говорит мама за нас всегда переживает, но тоже всегда только от нее слышим слова поддержки. В Украине в моем возрасте нисколько есть женщины, которым за 40 лет, у нас буквально две или три женщины в Украине, которые занимаются именно конкретно пилотажом. Ну, в общем, я думаю, по Украине женщин, которые летают можно сосчитать на пальцах. А, и... Да, у нас каждый год в Украине проходит чемпионат Украины ты... подвинулась в более сложную. И в чемпионате Украины я заняла второе место. Тоже, естественно, я была из девушек там единственная, все среди мужчин. Полеты для меня это просто как образ жизни, это такая часть меня, без которой я себя просто не представляю. Я даже не знаю, это вряд ли можно назвать хобби, потому что это просто находится в сердце. И ну, человек, который это попробовал, которому это понравилось, он уже не может без этого жить. Ты это просто сюда тянет, не знаю, может быть как наркотику. Когда-то мне представилась возможность, я прыгнула с парашютом, тоже достаточно интересно. Но это входило в обязательную программу подготовки пилотов, достаточно интересно, но все-таки самолеты это больше. Было. Ну, за всю свою жизнь я опробовала достаточно много воздушных суден. Ну, так вот, если сейчас подумать на скидку, наверное, летала я примерно в 30 разных воздушных суднах. Некоторыми управляла, некоторыми просто в качестве пассажира. Но вот эти два самолета, Як-52, Як-18Т, это наиболее родные для меня. Ну, те, к которым я привыкла, я знаю, что они меня никогда не подведут, и самые мои любимые. Летаю я э, обычно каждые выходные. Естественно, хотелось бы летать чаще, но современные цены на бензин этого не позволяют. Ну, так обычно летаем каждые выходные, тренируемся, сколько имеем возможности, так как самолет достаточно много потребляет топлива так что каждые выходные мы здесь. Ну, фигура высшего пилотажа я выполняю, ну, уже примерно два года. Я тренируюсь их делать. И, конечно, я еще не достигла и близко того уровня мастерства, вот, которым владеет мой папа. Но он меня учит, насколько это возможно, насколько хватает сил. А так два года по чуть-чуть тренируемся, чему-то учимся. Ну, будем еще расти и расти. Здесь нету какой-то определенной планки здесь, скажем так, возможности беспредельны практически. По жизни я пошла в медицину, я закончила Винницкий национальный медицинский университет. Сейчас я работаю врачом-стоматологом. Абсолютно приземленная профессия, не относящаяся к авиации. Ну, тем, кто мечтает летать, все, что могу сказать, это старайтесь осуществить свою мечту, хотя бы, по крайней мере, попробовать, вы поймете, ваше это или не ваше. Если вы увидите, что это ваше, вы обретете свой смысл в жизни.